Замечали ли вы, что когда в комнату заходит определенный человек, все замолкают, хотя он еще не произнес ни слова? Это не магия и не врожденная харизма. Это набор сигналов, как считывает ваш рептильный мозг еще до того, как включится логика. Согласно концепции Маклина, рептильный мозг отвечает за базовые функции жизнедеятельности организма, дыхание, кровообращение, мышечные реакции и сон. Большинство обучающих видео учат вас жестикулировать, чтобы вам казалось, что вы производите правильное и авторитетное поведение. Но не забывают, главное, авторитет – это отсутствие лишних движений. Сегодня я покажу вам механику невидимого доминирования, которая используется топ-менеджерами и лидерами мнений всевозможных. В этом видео я вам дам ответы на вопросы, почему правильные жесты часто выглядят как клоунада и чем их заменить. Высокий статус в природе всегда спокойный, низкий суетлив. Лишнее поправление галстука, микродвижения пальцами, частые кивки в ответ на то, что говорит вам спикер – это сигналы тревоги. Вы транслируете «я боюсь» ваши оценки. Авторитет транслирует «мне здесь комфортно». Для тех, кто хочет тренировать этот навык, я выложу в своем закрытом телеграм-канале видеогайд 3 упражнения на статику. Это база, с которой начинаются любые серьезные переговоры. Забирайте бесплатно по ссылке в описании. Приведу пример. Вы заходите на встречу с важным клиентом или руководством. Большинство людей делают это быстро, как бы извиняясь за свое появление, и сразу начинают суетиться с вещами. Скорость – это признак подчинения. Тот, кто идет медленнее и делает паузы в дверях на 1 секунду, визуально занимает территорию. Вы заставляете людей поднять глаза и зафиксировать ваше присутствие. Вы не гость, вы событие. Техника пауза порога. Остановитесь, спокойно обведите взглядом присутствующих, найдите свое место и только потом двигайтесь. Это считывается как абсолютная уверенность. Почему молчание стоит дороже слов? Слабый игрок боится тишины и пытается заполнить ее словами. Сильный использует тишину, как рычаг давления. Если после вашего вопроса повисла пауза, не смейте ее прерывать. Тот, кто заговорит первым, проиграет позицию. Кстати, я подготовил PDF-схему «Анатомия властной паузы». Когда ее держать, как смотреть в этот момент и как не сорваться самому. Это уже доступно в моем телеграм-канале совершенно бесплатно для моих подписчиков. Приведу другой пример. Реакция на провокацию – холодный статус. На встрече кто-то отпускает колкость в ваш адрес или задает неудобный вопрос с подтекстом. Хороший парень начинает быстро и оправдательно отвечать. Но быстрая реакция на агрессию – это признак того, что вас зацепили. Вы стали ведомым. Авторитетный человек реагирует с задержкой, 2-3 секунды буквально. Вы тем самым показываете, что чужое мнение не имеет под вами власти. Вы как бы рассматриваете нападающего под микроскоп. Техника взгляд через объект. Посмотрите человеку на переносицу, сделайте медленный вдох и спросите: что именно в моем отчете вызвало у вас такую эмоциональную реакцию? Вы перевели атаку в анализ. Приведу другой пример – работа с предметами. Во время переговоров ваши вещи, телефон, блокнот, ручка прижаты к вам. Вы сидите компактно, стараетесь не мешать. Но здесь действует психология захвата территории. Лидер всегда занимает больше пространства. Разложив свои вещи чуть шире, в разумных пределах, конечно же, вы психологически маскируете свой стол как свой. Это подавляет оппонента на подсознательном уровне. Техника якорения. Положите руки на стол ладонями вниз. Это жест честности и одновременно контроля. Давайте подведем итоги. Помните, авторитет – это не громкий голос. Это тишина, к которой все прислушиваются.
Начните с малого. Уберите лишние движения. И, кстати, хочется напомнить, что все гайды и чек-листы для закрепления этой практики уже ждут вас в моем закрытом канале. Ссылка под видео. Становитесь теми, чье присутствие ощущается кожей. До встречи!